Приехала интересная машинка Volkswagen Жук непонятного года. Вот. Сейчас мы собираемся сделать тест-драйв, проехаться, как оно, блин, тарахтится на таком аппарате веселом. Хрен его знает, как он открывается. Он не открывается, короче. Короче, не проедемся. Так а что, Ветал? А там еще 250? Да, давай. Давай побольше. Где Промазал. Этот аппарат уже с некоторыми модификациями. То есть тут есть вот электростеклоподъемники. Они хреново работают, но мы постараемся этот момент исправить. Ух, ядрена хрень, какой он, блин, неудобный. Заводится с полтыка, вообще кайфово сцепление неудобное, двигатель по звуку как запоровский, но он-то оппозитник, это не V-образная четверка, как на запоре. Сцепление какое-то, мне так кажется, что оно тросиковое, еще и расположено очень по стрёмному. Куда-то поехали. Мы поехали. А он, кстати, очень интересно едет. Мягенький такой, кайфовый. Звук двигателя очень выразительно запоровский, но не такой громкий и тарахтящий, как вообще на запоре. Управляется неплохо, я вам скажу. У нас очень плохая тут дорога, но при этом он кушает все ямки. Короче, ехать на нем приятно. Я вам скажу так, по оснащению салона этот аппарат примерно, наверное, как Жигуля 90-х годов. Шестерка, пятерка, вот как-то так. По ощущениям от вождения, наверное, тоже примерно то же самое. явно без усилителя вакуумного мы даже не, не заглядывали пока что под капот чи под багажник хрен его знает как тут правильно называть кстати вот хорошо хорошо начал ехать я бы даже сказал стрелять слабо, но разгоняется более или менее резво. Тут недавно делалась капиталка. Есть такой дядя Вова. Он очень кайфовый гонщик Советского Союза. И он переделывает двигатели. И восстанавливает, и переделывает. Он, он молодец. Стремный поворот. Стремный поворот, потому что у нас тут была ситуация на Жигулях 2000, ой, блин, 2000. Жигули 112 была у нас в ремонте с проблемой. Какая у него проблема была? А, а, троил движок. А, троил двигатель. Да, компьютер показывал пропуски в зажигании. Вот. И мы решили этот момент проверить после устранения основных там проблем со свечами с проводами зажигания и вот на том самом повороте резко разорвало трубочку тормозов и я не знаю каким образом мы остались все живы там все с Вовой. вот конкретно этим который тут рядом сидит и себя не показывает на видео а он показал Это было очень стрёмно. На этом аппарате гораздо приятнее ехать. Это все таки немецкая техника, хоть 50-х годов. Или 70-х. Да какая разница, они не менялись практически. Управляется, я вам говорю, пацаны. Песня. Тормозит слабо. ел лежачего полицейского просто за долю микросекунды. Все, приехали. Мне понравилось. Подписывайтесь, ставьте лайки. Да-да, подписывайтесь. Всем